Ну, касательно игры мы ожидали, что будет такая сложная игра, будет э, такая вязкая игра. Э, команда Десна очень организована, дисциплинирована. Э, собраны здесь футболисты, которые прошли уже наверное, все этапы и высшей лиги, и премьер лиги, и многие играли в различных чемпионатах. Поэтому мы ожидали, что игра будет очень сложной. Э, Где-то мы, может быть... Правильно изучили соперника, где-то смогли нейтрализовать их не сильные стороны. Поэтому нам, наверное, может чуточку повезло, мы забили мяч, который нам, скажем, принес победу. Был момент и у десны в конце. Могла с нас сравнять счет. Ну, я же говорю, нам где-то может быть немножко а? А Я шучу. <laughs> шучу, конечно. Я похилился просто... делаю. Не, ничего, ничего. Да. Есть, ну, в принципе ожидаемо, что была слож... будет сложная игра. Ну, ребята справились, то есть справились с теми задачами, которые мы ставили перед ними на установке, вот. И поэтому, наверное, результат на табло, который сейчас есть, он показывает, какая игра была сложная. Пожалуйста, господин Сталин. успешный задания поедувалась, а вот на сегодня? Ну, на, скажем, у нас перед началом чемпионата и в, перед началом весенней части чемпионата была большая конференция с нашим президентом. Те задачи, которые были поставлены еще в начале самого чемпионата, их никто официально не снимал. Но все понимают прекрасно, что выполнить задачу выхода выше лигу будет практически невозможно, потому что отрыв от лидеров, соперника очень большой. То есть даже при, при всем желании, если бы мы все игры выиграли, мы все равно их ну, догнать не сможем. Поэтому сейчас стараемся наигрывать состав, наигрывать какие-то тактические схемы. И я думаю, что с нового чемпионата уже наш президент человек амбициозный, который ставит перед собой самые высокие цели и задачи. Поэтому я думаю, перед нами будет уже поставлена задача на новый чемпионат. Не хочется оправдывать, проиграли 0 1 значит, соперник был сильнее. Вопросы есть, давай. Это не, по Крамеру. У него какая-то зикофобия, не говорили. В минулом чемпионате не забыл порожник, а сейчас не забыл выход. Ну да, обязан был спасать игру, Вопросы, Вопрос, сроки восстановления на помощь. Возможно, операция. Попробовал, э, возобновил тренировки, но снова почувствовал боль. Поэтому он сейчас в больнице находится. Возможно, операция. По кузову к сожалению, ключевой